Почему снег белый, а осенью желтеют листья? Почему птицы летают, а мухи не падают с потолка? На эти и тысячи других вопросов поклонники нашей передачи уже давно знают ответы. Ну что, продолжим расширять кругозор? Итак, почему человек чихает? Будьте здоровы! Чихание – это защитная реакция организма на раздражители. Пыль, пыльцу растений, яркий свет, неприятный запах и на вирусы, конечно. Как только что-то из перечисленного попадает в верхние дыхательные пути, наш организм тут же старается от этого избавиться. Как? Чиханием. Икота – еще одна защитная реакция организма. В ее появлении виновата диафрагма – мощная мышца, расположенная под легкими. Она регулирует вдохи и выдохи. При икоте она слишком быстро сокращается, и при этом происходит резкий вдох, и одновременно закрывается голосовая щель. Отсюда и характерный звук. А что заставляет диафрагму сокращаться? Импульсы, которые ей посылает блуждающий нерв. Он проходит от мозга к брюшной полости. В области диафрагмы этот блуждающий товарищ протискивается через небольшое отверстие вместе с пищеводом. И если его в этом месте что-то беспокоит, он посылает сигналы в мозг. И диафрагма начинает резко сокращаться. Появляется икота. А беспокоит его вот что: неправильное питание, чрезмерное заглатывание воздуха, переедание, неудобная поза и употребление газировки. А вот сбои в дыхании при испуге или переохлаждении возбуждают другой нерв – диафрагмальный. По его сигналу тоже часто включается икота. А как от нее избавиться? Достаточно задержать дыхание, подышать в бумажный пакет или попить воды небольшими глотками. А когда нашему мозгу не хватает кислорода, мы зеваем. А еще когда устаем, скучаем и хотим спать, тоже рот не закрывается. Во время зевка воздух обильно втягивается легкими, кровоток насыщается кислородом и питает им ткани мозга. Выходит, зевание – занятие полезное? Вполне. Оно помогает снять стресс, усталость, психическую нагрузку и стимулирует работу мозга. Так что зевайте на здоровье, только не на уроках. Кстати, а вы знали, что фортепиано – это струнный музыкальный инструмент? А если быть совсем точным, то струнный ударно-клавишный. Звук из него получают за счет удара по клавише, а ее приводит в действие молоточек, который ударяет по струне. И где же струны у фортепиано? Внутри, и их довольно много, около 230, а клавиш 88. И на каждую из них для ноты верхнего и среднего регистров приходится по 3 струны. Чем ниже нота, тем струна длиннее и толще. А почему светофоры красно-желто-зеленые? Ну, здесь все просто. Красный – это опасность, желтый – концентрация внимания, а зеленый – спокойствие. Версия, конечно, хорошая, но не точная. Все дело в длине световой волны. У красного цвета она самая большая – 680 нанометров, поэтому он виден даже на расстоянии 10 километров. На втором месте – желтый цвет. Его видно на расстоянии 5 километров. А зеленый с легкостью можно разглядеть и через 3 километра. А у синего цвета, например, самая короткая световая волна. Она быстрее рассеивается, и синий сигнал не рассмотреть уже через километр. Вот такое высоконаучное объяснение